Алло, привет. Алло, привет. Ты там одна? Нет, привет. Вас трое, да? Да, да. Как насчет, чтобы ко мне в гости пойти? О, хорошая идея. Окей, тогда я вас жду. Вы знаете мой адрес, да? Да, конечно. Все, я вас жду. Давай, пока. Привет! Ну что, ребят, может чаю, там, конфет? Да, давай. Ребят, что это было? Может, что упало? Конечно, что же еще? Забей. Ну ладно. Правда вкусные конфеты. Ой, вот эту не советую, она очень приторная и есть просто невозможно. Я такую уже пробовала. Да. Вы слышали? Ча. Девочки, вы это не слышали? Ну опять этот звук. Какой звук? Господи. Вы не слышали? Нет. Нет. Чего вы смеетесь, это правда? Да блин, Что правда? Что вы придумываете каких-то привидений? Ну ладно. Что скучно. Да. Девочки, я вам давно хотела показать. У меня такой шикарный вид из окна. Вот там на О, кухне. да, пошли? Пошлите. Пошли. О, смотрите, прикольно, да? Снег красиво. Да, прикольно. И фонарики так красиво стоят. Вы слышали этот звук? Нет. Да. В смысле, был звук какой-то очень странный. Да. Серьезно? Почему Да. мы слышим, а ты нет? Я знаю, вы хотите меня разыграть, да? Что? Нет. Зачем? Це правда странно. Без понятия. Ну Ладно, пошлите. Ну ладно. Так что будем делать дальше? Не знаю. Слышишь этот звук? Опять. У меня ощущение, я что-то услышала. Мы тебе говорим. Это правда звуки. У тебя нету ни братьев, там, ни сестер? Нет. Так, мне это не нравится. Мне тоже. А мне кажется, что это перебор. Итак, люди, есть только один шанс все выяснить и устранить это. Блин, мне это надоело! Сколько можно? Что? Итак, нам нужно оружие и избавиться от этого. Итак, девочки, сегодня нам предстоит важная задача. Мы будем бороться с нечистью, которую мы никогда не видели. Итак, Рита, ты готова? Да! Я буду защищаться! Молодец. Юля, ты готова? Но я буду защищаться этим. Соня, ты готова? Конечно! Я буду сейчас хлебом! Готовы? Да. Ну что, пожалуй, можно будет начать. А как мы начнем? Оно само на нас нападет, а мы будем отбиваться. Это... Что происходит? А почему у меня в руках хлеб? Ой, девочки, я, кажется, забыла вам сказать, но это, в общем, у меня кот, и, походу, это он издавал такие странные звуки.